Можно фамилию и имя отчество ваше? Мы? Да. А зачем? Для 1С. Торг 12. А какое значение имеет фамилия, когда вы покупаете? Ну, мы просто без документов не сможем. Почему? Я пришел в магазин, на что? Паспорт спрашивает? Скажи, Ну, фамилию? мы не паспорт спрашиваем у вас. На что спрашивать? Фамилия и имя. А зачем? Я пришел в магазин... Торг 12. Что? Торг 12. Я могу сделать а любую А что фамилию? такое торг 12? А, вы уже у нас покупали? Да. Вот. ВВ8. Вот. Я говорю о том, что в дальнейшем у вас будет скидка, как бы накопительный бонус. Если вы не хотите этого, я вот... Запишите хорошо, нет, ЕГУНО. Без проблем, я могу Иванов сделать. Нет, запишите, пожалуйста, потому что наверняка я к вам прибегу, что его ремонтирую. Вы же получили свой, да, я знаю. Запишите имя Виктор Васильевич. 919, 104, 52, 48. 48. А вы что-то можете сказать про надежность этого V8? Я уже много на нем пытался. Это ваш, да? Ну, я на V5 А? Я на V5. А. впечатление. Мне нравятся и педали идентичные с моим. То есть то, что они высоко находятся. Относительно а... других колес я могу резко развернуться и не чиркнуть асфальт. Можете здесь показать <свят> Да, конечно. Потому что мы купили дочери, ей там 8 <свят> лет, и сын там 12, они там приехали, этой штуки положили, и съели А как вы? Наверное, <свят> <свят> на одной ногу вы так упираетесь, да, на одной ногу, так <свят> на ногу, да? <свят> да? То есть, ну, э, за счет педали я могу разворачивать. Да. Если педали ниже, то это функционально. Да. Черпаешь асфальт постоянно. Но это как раз 13 метров, это по Это да. очень удобно. И угол вот такой у них. То есть, соответственно, когда вы нагибаете сделать поворот, в любом случае с этим углом не получается, что да. вы черканете да. асфальт. Да. Здесь была на ровный пол. проехался. А если какой-то бугорок поймать, это не очень приятно. Да. Серьезно. Да. Я очень много езжу, просто я с 1905 сюда приезжаю. Вот, 9 километров. Машину принадлежит, 9 туда, 9 туда. Да, да. У меня на машине час 20 сюда езжу. У нас все 35-40. А вы, наверное, 35 30-40 гонились. 30, 30? Ну, 25 ехал да. Да? Да. Не страшно? Нет. Нормально. Сума стоит, я вообще. Страсти мордасти. Лучше мы переживаем, боимся, мы там... Запрограммировали 10 дней скорости, пока лучше Да, ну, на маленькой даже сложнее ездить. В на маленькой вот этой? На маленькой скорости. Вот я понял так, как велосипед. Да, меньше скорость, тем она более ловкая. Да. да, спасибо большое. Фантастика. Я все ленту-то искал, черный или красный, а вот желтый. Нигде ничего не придумать невозможно, да? Я сам очень долго колесо просто выбирал, мне кажется, motion, самое подходящее. Но, ну, -первых, не я удобный. все колеса протестировал, Просто да? с уверенностью могу сказать, что ну, удобно. И очень. вот оно не очень широкое. Да, да, не очень широкое. А И по-моему, там у него такой достаточно серьезный для этого, я тоже это Да, 480. Это очень много. Это очень много. Вообще даже не представляет, он пол а целый час получается. Да. Не может держать. Я вообще не представляю. Такая штучка будет. Так, вы сейчас ленту, да? да, только? Да, только ленту. Потому что она не хочет его ободрать, хочет учиться, хочет его обклеить, а она хочет... Ну,